Сегодня был очень интересный матч, в котором было много, много борьбы, много позиционной борьбы. Считаю, что мы сыграли очень неплохо первый тайм, но недостаточно были агрессивны впереди. Те полумоменты, которые у нас были, не смогли реализовать. Вот. Пропустили гол на последней минуте после аута, который был таким легким, шоком для нас, но ребята молодцы, что они сломались, мы поговорили в раздевалке и, выйдя на второй тайм, смогли переломить ход встречи, забить хорошие мячи. Хочу отметить тех ребят, которые сегодня вышли на замену, это и Максим Драченко, который своими активными действиями как раз добавил той агрессии, которой нам не хватало в первом тайме. Владис Эмерсон хорошо вышел, снял верховые мячи. Вот. В целом себя ребята молодцы. Я дов, доволен тем, что проявили сегодня характер и заработали три очка. Спасибо большое. Вопросы, коллеги? Есть вопросы? А как, вот вы уже второй... Я думаю, что игра поменялась, поменялись и футболисты, рисунок немножко изменился игры. Я скажу, что вы знаете, у меня и и по той игре с нами, у нас мы мы победили здесь по счету уверенно, но если кто видел эту игру, она для нас сложилась очень непросто. Первый тайм в той встрече мы мы практически проиграли просто зерки не удалось тогда забить. Вот во втором тайме мы хорошо использовали контратаки, поэтому выиграли. Сегодня тоже такая же была напряженная игра и сегодня получилась история матча. Я считаю, что игра, если сравнивать те команды, игра немножко поменялась, но я хочу отметить, как и сейчас, хорошую игру Зерки, так, так и в тот раз. Я не скажу, что они плохо играли. Просто тогда так получилось. Мы выиграли, крупно победили, но, но мне команда понравилась. Согласитесь ли вы с, ну, с тем высказыванием, которое я слышал от болельщиков, что игра сегодня была больше ничейной все-таки, а вам немножечко повезло? Вы знаете, возможно, да. Почему? Потому что э, у Зирки ведь были хорошие моменты. При счете 1-0 нам могли... Э, Ситала, по-моему, здорово запрессинговал наших защитников, сделал хороший прострел. И, там, да, и ФО. там в упор, в, в упор не, не попал. То есть были перспективные моменты. Просто это футбол, так бывает. Сегодня сложилось, мы использовали свои моменты, зерка нет. Как это назвать, мастерством или везением? Я думаю, что везение в любом случае должно, должно присутствовать. Сегодня так получилось, оно было на нашей стороне. Если не секрет, если у вас задача ну, там, попасть в шестерку и пробиться в Еврокубке? Вы знаете, исходя из того, на каком мы месте сейчас находимся, конечно, все ребята, все хотят как можно выше подняться в турнирной таблице и уже не опуститься ниже. То есть в начале чемпионата у нас, мы говорили об этом, у нас задача была не вылететь, как бы, но исходя из того, что нам удалось подняться в середину турнирной таблицы, понятно, мы уже свои позиции отдавать не хотим, и будем стараться держаться и как можно выше только подниматься. Ну, в первую очередь, конечно, эмоции, мы расстроены, старались, в принципе, план на игру у нас был, выполняли его забили мяч. Я думаю, что, ну, в принципе, по такому, ну, сказать, полю будем, у нас меньше контроля было, больше борьбы. Но самое главное, мы ребят предупреждали и говорили, очень опасные стандартное положение в исполнении команды «Олимпика». Они не один мяч забили, мастеровитые ребята у них есть. Я не беру Богдана, его сегодня не было в игре, но мы видели и Дреченко, мы видели и Гриня, и других футболистов, которые умеют, в общем-то, наносить удары. И один из факторов, который мы, ребят, предупреждали, обязательно не давать наносить удары со средней и дальней дистанции по нашим воротам, потому что, ну, агрессивно играют футболисты команды Олимпика. То есть, часть задания была выполнена, но, к сожалению, мы не удержали тот счет. Ну, мы не, не только хотели удержать, мы продолжали играть, продолжали атаковать, но, знаете, вот потеря концентрации, вот это слово да, концентрация то есть умение футболиста выполнять установку тренера или доигрывать эпизод до конца у нас к сожалению в общем-то мы потеряли концентрацию потому что штрафного удара, когда Дрощенко пробивала, Петров забил на мяч. У нас были футболисты определены, которые должны были играть с Петровым и накрывать его, но, к сожалению, не сыграли. Ну и последний мяч, ну, будем говорить так. Несчастный случай. Да, это несчастный случай, но хотелось бы знать, у нас несчастный случай преследует и последний игре Луганской. Опытнейшие футболисты в опорной зоне потеряли два раза мяч, мы получили два мяча сегодня, мы пропустили. Я думаю, что это связано в первую очередь немножко с психологическим утомлением, потому что очень большая ответственность играть в премьер лиге в премьер лиге знаете в общем-то отвечать за результат поэтому в этом плане психология ребят ну она растет но ну знаете, не бывает все, в принципе, на одном уровне. Поэтому, наверное, вот это психологическое утомление немножко накопилось. Своевременно сейчас у нас будет коротенький перерыв. И дальше подготовка к следующему матчу, который очень важен и для становления команды, для самооценки футболистов, потому что каждый матч премьер-лиги – это история. И хочется писать хорошую историю. Мы знаем, что мы задолжали перед болельщиками, перед президентом, перед руководством футбольного клуба. И настрой сейчас ребят, он, будем говорить, агрессивный в хорошем плане, хорошо готовится. И в следующих матчах, в общем-то, ну, наверное, исправлять положение, а с другой стороны, добывать те очки, которые будут позволять решать и задачу минимум, и задачу максимум. Она присутствует в команде. Поэтому, еще раз, мы расстроены, но проанализируем и будем дальше работать и двигаться вперед. Вопросы, коллеги? У меня есть вопрос, Виктор Гаврилович. Вот я задавал тот же вопрос вашему коллеге. Все-таки вам не показалось, что более справедливым итогом этого противостояния была ничья бы. То есть игра была более-менее равной такой. Я согласен, что играли две команды, в общем, у каждой свое лицо было, никто не уступал, э, как минимум напряжение держал и болельщиков, и футболистов, в общем-то, весь матч, а, ну, знаете, это все теория относительности, потому что где-то в какой-то момент мы, вот, я, я, считаю, что мы потеряли концентрацию, где-то, в общем, не доработали, ну, и фортуна, ее вели со фортуна лицом повернулась команде соперника, мы ее с этим поздравляем, потому что ну, команда очень хорошая, четвертую победу подряд на выезде, в общем-то, одержать. И, но, с другой стороны, мы видим, что, в общем-то, у нас достаточно сил для того, чтобы, в общем, прогрессировать и добиваться результата, которые ждут от нас болельщики города как В плане борьбы за шестое место, вот руки не опустятся у команды для решения поставленной задачи. Это потеря трех очков существенно. но вы знаете, я скажу, после таких матчей наоборот, вот желание, вот даже сейчас, вот хочется прямо вот сейчас, когда зашли в раздевалку, ни один из ребят, так, знаете, не поникнув в голову, все, в общем, старается, ну, будем говорить, добраться до истины, поэтому в этом плане, конечно, мотивация в любом случае, то есть та задача, которая стоит перед нами, задача максимум попасть в шестерку, мы приложим, в принципе, все усилия. Это не просто праздные слова, а мы будем действительно работать, мы и так работаем, в принципе, неплохо, но, наверное, есть вот какие-то определенные моменты, которые сейчас не позволяют команде добиваться именно результата. Но нас никто не упрекнет в том, что, в общем-то, не было самодача на футбольном поле, что не было, в общем-то, игры, были моменты, и, конечно, если бы мы реализовали то, что могли, до пропущенного мяча, наверное, все сложилось по-другому. Но это, опять же, в области относительности, поэтому мы принимаем результат, как есть, поздравляем соперника еще раз с победой, а сами будем работать над тем, чтобы соперник в следующий раз нас поздравлял и с хорошим результатом. Заключительный вопрос, наверное, эти слова должны прозвучать. Женю Паста поддержали, я не думаю, что стоит на него всех сейчас повесить собак и обвинять именно его в этой неудаче. Ну, в первую очередь, я хотел сказать, что что Евгений проводит в Премьер-лиге очень такой удачный сезон. Он очень много выручал команду и все прекрасно понимают, что наступает тот момент, когда, ну, бывает, бывают срывы, да. И знаете, как Классик когда-то сказал, у каждого мужчины есть свой ватерлоу, да. Так в этом плане, в общем, наверное, получился такой момент. Но я хочу сказать, все ребята начинают главного тренера и все футболисты подошли в раздевалке к Жене, пожали руку, подняли ему. Но ну, Жене не надо поднимать самооценку, он мужественный человек. Ошибки бывают у каждого. Каждого. Это ошибка не Женина, это ошибка команды. И если бы мы не дали пробить да, в такой ситуации, когда мяч полетел по непонятной траектории, да, а вы знаете динамические характеристики мячей, которые сейчас есть, поэтому любой удар уносит опасность. Поэтому Женя наша всецелая поддержка, Женя у нас один из лидеров команды. И мы надеемся и не уверены, он это докажет в следующих играх.